Воспитанники детского технопарка «Кванториум» готовятся к очередному этапу Балтийского научно-инженерного конкурса. Всероссийский этап пройдет в Санкт-Петербурге в феврале этого года. Ну а пока дети доводят до совершенства все свои проекты. Репортаж Тамары Хашагульговой. Где-то порядка 60-70 км в час уже при этой скорости он начинает медленно, потихоньку начинает вращаться и раскручиваться. Первым делом самолеты, сказали юные ученые Центра образования, и решили усовершенствовать шасси летательного аппарата. С виду обычное колесо самолета – это и есть новая разработка воспитанников. Ребята решили модернизировать его, встроив крыльчатки. Это позволит снизить трение при посадке, а значит и риск аварий при этом. При посадке попутный ветер будет раскручивать это колесо с помощью вот этих вот, как это можно сказать, лепестков, говорили. И тем самым, я не знаю, как это точно выразить, трение будет уменьшаться, не знаю. В пресс-форме делается углубление в соответствующей формы, которая напоминает вот эту крыльчатку. Она расположена по периметру, по внешнему периметру боковой части колеса под определенным углом, который в процессе, когда идет самолет на посадку, за счет встречного потока воздуха, то есть оно его раскручивает до необходимой скорости. Самолеты перевозят пассажиров, почту, лекарства, гуманитарную помощь, тушат пожары и спасают людей. На сегодняшний день это самый безопасный транспорт для передвижения. Но даже он не застрахован от несчастных случаев. Именно поэтому юные ученые вместе с руководителем и решили обратить свое внимание на эту проблему. Они даже уже успели испытать новую разработку. Попытались воссоздать поток воздуха, который идет навстречу, то есть садящимся самолету. Ну, это такой прототип, прообраз аэродинамической трубы. И вот здесь вот поток воздуха, когда попадает, заставляет вращаться. Я вот сейчас вам вытащу, визуально покажу. То есть вот сами крыльчатки, которые расположены. Но это у нас прототип, то есть это все пластмассовый материал, из пластика сделан. А изначально, вернее, окончательный вариант, это будет из того же материала, то есть из резины. Идея создать безопасные колеса для самолетов у воспитанников детского технопарка появилась еще в начале учебного года, когда узнали, что едут на конкурс. Тогда, во время мозгового штурма, этот проект им показался самым удачным. Мне мой преподаватель сказал, ну вот сейчас у нас будет конкурс, и мы должны что-то выдвинуть. И с двумя преподавателями, ну в общем, так как сказать, гурьбой, кучей обсуждали и пришли вот к этому шасси. Еще один проект, но уже созданный на площадке Хай-Тек – очки для плавания. Они защищают глаза от попадания жидкости, а самое главное, в них можно видеть под водой. Но что, если они запотевают? Можно, конечно, купить очки антифог или, к примеру, обработать химикатами, но это удовольствие дорогое и недолговечное. Рано или поздно проблема вернется, но учащиеся технопарка нашли решение. Мы добавляем еще одно дополнительное стекло, чтобы их стало два. А между ними закладано вот такое вот молекулярное сито, которое, ну, обычные люди его знают как то сито, которое в стеклопакетах в окнах ставится для того, чтобы впитывать влагу. Это, опять же, рабочий такой прототип. Мы, если он будет работать и будет хорошо себя покажет в испытаниях, конечно, планируем придать ему чуть более такой красивый вид, чтобы вот эти вот штуки закрыть, чтобы они не видно были. Ну а насколько успешными будут эти проекты, станет известно уже совсем скоро, на отборочном этапе Балтийского научно-инженерного конкурса. К слову, этот всероссийский форум – крупнейшее научное соревнование для детей, которое берет свое начало еще с 2005 года. Традиционно он собирает в Санкт-Петербурге более 500 юных исследователей из 60 субъектов страны. Но перед этим следует как раз региональный этап. Тамара Хашагульгова, Ахмед Гандаров, Новости 24.